Мечково зимой и Мечково летом – это как эскимо на палочке и черствая булочка с изюмом. Первое, конечно, и вкуснее, и полезнее. В скользкой конфигурации появились достаточно сложные шиканы эски, классная связка из длинных дуг с доворотом, коварная, очень скользкая шпилька. Трасса стала техничнее, особенно для заднеприводных автомобилей. Покрытие классное, на боевых шипах сюда не пускают, а жесткие мечковские поребрики спрятаны под снегом. Вообще без ледового наката приезжать в Мечково не стоит. За 10-минутную сессию ничему не научишься, только создашь неудобства тем, кто едет быстро. А если начальный этап вы уже прошли и хотите сравнить свой уровень водительского мастерства с другими, то Мечково для этого одно из лучших мест.